Thank Он был со мной на самых опасных заданиях. Практически мы всегда выезжали туда, где мы могли сделать работу, не подвергая риску других, кто меньше подготовлен. И Алексей всегда был впереди. И в Иловайске последние дни своей жизни он тоже самое был на самой передовой. С ребятами у нас там был такой рубеж, который они держали практически круглосуточным. Это было Зелений коридор перемир'я. Але бачите, яке перемир'я. Хлопці вийшли на марш без бойового, без так сказати, супроводу, без броні. А їх в відкритій місцевості розстріляли вже просто вони не були готові, що таке відбудеться.